I Ты условие слышала. Смогла выполнить, а кого-то обвиняюсь. Ну ладно, тогда мое желание. Я вас могу исполнить любое слово. А, ну чего же ты хочешь? Значит так, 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 чего же я хочу? Я хочу новый дом, так как мое дубло совсем уже плохое когда дождь протекает, когда ветер продувает, и чтобы там электричество было, водопровод, ну, компьютер желательно, там игрушки всякие выполнять. Способ исполнять желание этого. Исполнится твое желание, Леший, если сможешь победить в соревновании с ребятами. А что это такое еще за соревнование, не знаю. Так что стоишь рассказывать? Ребятки, сейчас я буду задавать Лешему вопросы, А вы будете следить, правильно ли он на них отвечает. Леший, главное для тебя правильно ответить. Если неправильно, победили ребята. А ты проиграл. Отвечаем. Да, да, да. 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 Смотрите, за Все ваши шоколадки. Нет. Нет. Он зашел ребятам елку. Нет. Да. Нет. Носит шорты и футбол. Нет. Да. Нет. Он душою не стареет. Да. Нет. Нас на согреет. Да. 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 Санта Клаус, брат Мороз. Да, да. нет. Хороша у нас береза. Да, да красная березка, красная березка. Новый год идет все ближе. Нет. Есть снегурочка в Париже. Нет. как нужно черные дела вертеть. Эй, поза! Сделай так, чтобы все люди в мире забыли все добрые, хорошие слова. Выполняй! А теперь, дети, слушайте меня внимательно, отвечайте на мои вопросы. Не, не буду я тебе кощей никаких условий ставить. Просто сам посмотри, что получилось. <laughs> так, так Дети, а что вы скажете, если я с вами поздороваюсь? Здравствуйте, малыш! А если зайка вам конфету даст? Нет. Нет! А если вы стали встретить старого друга, что вы скажете? Привет! А если прощаться будете? Пока! Спасибо вам, дети, за ответы. Эх, Дед Мороз, не волшебный у тебя посох. Ты прав, Кощей. Посох он самый обыкновенный. А сила його є зліва Отож, як ви зрозуміли, у лиходія також є безсмертного, звичайно, нічого не вийшло. Добро вкотре перемогло зло. Радості дітей від побаченого не було меж. Мені сподобалося все, як снігуренька виступала, як хороводи водили, як викрадали її. Дід Мороз, Снігурочка, красиво. Мені подобалося, як, як баба Яга викрала Снігурочку, як ми її кликали. І подобалися цей е, хобороди. Кощей безсмертний, саме дужче. Все, як виступали, Дід Мороз, Снігуренька, Заяць. Мені як зайчик підказував, коли я загадки розгадували. Мені, Як Ілляші прикинувся Дід Морозом, каже, ми з Дід Морозом прийшли, як Снігурку викрадали. І як Дід Мороз прийшов з снігуркою. Справжній Дід Мороз. Зайчик сподобався. Зайчик подобався і, і Дід Мороз снігуренька. Сегодня мы с коллективом нашего института Украина приехали поздравить детей детского дома в Бобринсе с наступающим праздником Святого Николая и Новым Годом. Ну, впечатление, конечно, очень жалко детей и хотелось бы им пожелать, чтобы каждый из них нашел свою семью и этот Новый год для них был самым счастливым и заполнился для них на всю жизнь. Кожна дитина цього дня отримала не лише купу позитивних емоцій, але й пакунок із солодощами. В свою чергу товариство Православна просвіта та студенти України, котрі і влаштували це свято, залишились задоволеними візитом до Бобронецької школи інтернат. Вдячність за зроблену роботу вони отримали у вигляді десятків пар щасливих дитячих очей. Погодьтеся кращої подяки і не вигадаєш.